А такая, как тебе Audi, подивись, мы ее тоже сейчас доремонтовали, посмотри. Q5, это 24 год или 23, могу обдурить. Ты можешь обдурить, да. Цена какая? До 30 тысяч долларов. Под ключ. Под ключ, да. С ремонтом совсем. Посмотри, какой тут салончик. Пробег тут у нас 75 где-то тысяч километров. Ну я бы выбрала S4. А четверта більше подобається? Вона ж побыстрее. Ну, это Q5, ну, это семейное авто, посмотри. То есть тут Мне П... нет семьи, поэтому мне S4 лучше подойдет. вот так вот. Да. Красивая? Тоже кватро, подивись. У меня собаки и туда влезут.